СПИД – заболевание, вызванное вирусом иммунодефицита человека, то есть ВИЧ, атакует и разрушает иммунную систему, делая человека уязвимым к различным инфекциям и заболеваниям. По данным Министерства здравоохранения России, на сегодняшний день в стране зарегистрировано более 1 100 000 людей, зараженных ВИЧ. Каждый год число продолжает расти, что делает вопрос профилактики особенно актуальным. На сегодняшний день излечения от ВИЧ-инфекции нету. Человек, конечно, может принимать эту терапию, жить. На встрече студенты узнали о способах защиты от ВИЧ-инфекции и об основах меры профилактики. Важно понимать, что дети и подростки также подвержены риску заражения. По статистике увеличивается количество случаев ВИЧ среди молодежи, что подчеркивает необходимость образовательной работы в этой области. Каждый год идет 10% прироста новых случаев. На сегодняшний день зарегистрировано 1616, 1137 это мужчины, женщин 451, детей 28. Студенты колледжа смогли добровольно пройти тестирование на наличие ВИЧ-инфекции. Это важная мера профилактики, позволяющая выявить инфекцию на ранней стадии, что значительно увеличивает шансы на успешное лечение и снижение распространения вируса. Это на самом деле важная тема, и я благодарен специалистам за то, что они освещают ее среди молодежи и дают нам больше информации о том, как можно защитить себя в будущем. Студентам в ходе встречи рассказали о том, что впервые о СПИДе люди узнали в начале 80-х годов, когда в США врачи стали фиксировать случаи пневмонии и рака без видимых причин. В 1982 году был введен термин СПИД. Годом позже ученые изолировали вирус, вызывающий это заболевание, который назвали ВИЧ. С тех пор СПИД стал глобальной проблемой и началась борьба с этим недугом. Если вернуться к статистике, то на сегодняшний день от ВИЧ-инфекции умерло больше 40 миллионов человек. Это огромная глобальная проблема человечества, и вся она заключается в том, что вылечить эту болезнь невозможно. Общественная палата Ингушетии и Республиканский центр антиспид призывают молодежь быть осведомленной о рисках и способах защиты от ВИЧ-инфекции. Наша общая задача – создать безопасное и здоровое будущее для всех поколений. Эта проблема является очень актуальной в наше время. У нас очень много молодых людей, которые создают семьи. И каждый человек должен знать об этой проблеме, какую угрозу он несет в дальнейшей жизни. Адам Мережков, Белял Ахильгов, Магаз 24.